Добрый день, Дмитрий. Здравствуйте. Поздравляю вас с титулом лучшего игрока прошедшего тура Кубка и Ньювер. Прокомментируйте, пожалуйста, ваш последний матч с Верлой. Во-первых, спасибо. Матч с «Верлой». Честно говоря, мы не ожидали такого начала. Очень удачно начали с первых минут друг за дружку. Повезло, что первые забили в обороне. Потом получилось второго забить, третий. Но в дальнейшем еще складывался так, что нам надо было играть только в обороне и искать впереди наш шанс. После первого тайма команда уже выигрывала со счетом 6-0. За счет чего удалось провести такое начало матча? Мы очень здорово настроились на эту игру. Ребята ответственно подошли к этой игре. Повезло просто, что мы первый гол забили. Повели в счете. Они побежали отыгрываться, мы на контратаках словили. Били второй, третий. Ну как получилось, что 6-0. Мы сами не ожидали. Как по-вашему будет складываться дальнейшая судьба команды ХМТТ с первой пятерки? Перед нами поставлена цель занять медали. Будем бороться за медали. Будем отдаваться на все 100%. Думаю, что нам по силам попасть в тройку призеров. Вы уже достаточно давно играете за команду ХМТТС. Как за это время изменилась команда и стало ли проще взаимодействовать на поле непосредственно на вам? Первый круг, честно говоря, мы только притирались друг к другу. Еще не сыграно, много новых игроков. Во втором круге мы уже друг друга начали понимать, больше взаимодействовать. Началось получаться больше в обороне. Мы начали быстро переходить с обороны в контратаку. В принципе, у нас сейчас есть две боевые четверки, так что мы готовы добиваться результатов. Недавно в составе команды «Монолит» вы завоевали серебряные медали первой лиги чемпионата Украины. Чего не хватило «Монолиту» в финале для победы? Наверное, не хватило основных игроков, которые вы были по травме и по карточкам. Честно говоря, при счете 2-0 после первого тайма мы все верили в победу, но оказалось, в сезоне выиграть дело место. Расскажите о поездке Монолитов в Черкасы на Кубок и Украины. В принципе, здорово начали на Кубок, играли на равных практически. Там некоторые индивидуальные ошибки привели к голам. Но в итоге так получилось, что проиграли. Обида, конечно, есть. Можно было проиграть но не с таким счетом. МТТС сыграет только через один тур. Как команда заполняет такие пробелы? Есть ли тренировки? Ну, в команде ХМДТС, как бы сказать, все игроки играют за разные команды, выступают на много разных турниров. Думаю, ребята все в форме, все подготовленные. Думаю, пауза пойдет только на пользу. Так что будем надеяться, что уже строим, отберем очки.